У далекім Вифлеємі, Новий год назад, народився Збавитель. Гэта было так. Кажуть люди, спалці народився. Бачать люди, зорка об'явився. Гэта зорка, светлая, як сонце. Гэта шчасце для людей без конца. Гей, пастушки, уставайте и до ясел поспешайте. Вон там ляжит Сын Божий, хвалы и пошаны Божий. Худшее вы туды бяжите, поклон ему свой подаруйте. Ангелы по бокам, пастушки. Что за звяры? Откуда они прибыли? Как наш Иисус не замерз, мы вешки греем, подыхом тепла своего на дитятка веем. А свинятка не барака, радуется щиро, мою Божию ознаку, бо привез Марию. Вельмі рады быць у Божай хаце, нават царскія палацы меншае багацце. Зорки, звяры, пастушки, люди доброй воли, Христос народился, наше избавление. Як жа хороша вакол, радасць неземная, Єсус кожного знайшов, кожного чакає. Покланяться Пану Богу прийдуть усі люди, ми своїми веселими співами увесь світ будем. Треба обов'язково нещо добре знести. Так, тому увага. Аньоли, хутчэй, ляцім за падарункамі для Єзуса. Зараз
я тут все приберу, своей матуле допомогу. Гэта вельмі добра. Давайте гэту добрую учынак заберем да Езусу, нанесем. Давай. Мы так само мало что маем, але до Єсуса серце своє складаємо. Дякую вам за подарунки. Что за диво светит скрыться, что за ясность променится, Христос народился. Неважно, колькі табе гадоў, хто ты і дзе жывеш. Бог цябе сёння пасылае несці далей яго любоў. Скарб, які ён схаваў у тваім сэрцы. Падзяліся ім і ўбач, што будзе яго яшчэ больш. 2000 гадоў назад нарадзіўся Езус у Вифлееме. Пришел до пастухов, до королев, до бедных и богатых, до тех, которым добро жилось, и так само для тех, которые дрянно себе отзывали. Пришел до хворых и самотных, бездомных, покинутых, спрацаваных и голодных. Пришел до детей всего света, для меня и для тебя, для моей сестры и для моего брата. Ён приходит так само и зараз, каб нам подаровать найпрыгажэйшыя дары, веру, надзею и любовь. Дозволим Езусу народиться много в нашем житті. Открыем наше серце на найвеликший скарб, який Ён нам хоче дати, как після ділитися з іншим. У день Божьего народжения памятай, где есть люди сумные, покинутые, никому не потребные, з яким никто не перекренется словом и не запросит до своего дома. Возьми в руки белое платок, навод, коли тебе нема с кем его поделить, и пожадай счастья целому свету, нехай кожное серце узрядується. Открий свої очі і серце, а напевно побачиш більше, чим сам думаєш. Може, менавіта хтось із нас сьогодні зустріне чоловіка, який є під рукою віри, надії і любові. І пам'ятай, він сам тобі підкаже, що треба робити. Теперь все встали, актеры. Людям обращає, не
Wielkie dziękuję Wam za wystąpienie, cudowne. Pokazali nam tajemnicę Bożego Narodzenia. Dziękuję tak samo za Wasze talenty, za Wasze starania, za to, że Wy uczyli słowy, wierszyki i śpiew. Dziękuję tak samo siostrze Walentynie, która podryktowała Was, dopomogła, aby все było cudowne i przygłożne. Dziękuję tak samo Wam, drogie глядачи, za Waszą podtrzymkę, za Waszą modlitwę. No i что już, jeszcze nas czeka jedna ważna sprawa. Nie chapaje nam kogoś jeszcze tu wśród nas na święto Bożego Narodzenia. Kto by to mógł być? Święty Mikołaj? Ale знаете, on глуховатый, треба його покликать. Хто буде кликать? Давай, пробуй. Святой Николай! Святой Николай! Mnie сегодня потелефонowali, позвонили, зрали и сказали, что в Смарте уже чекать Святого Миколая. Правда это? Правда. Ale Święty Mikołaj już nie молодой, i on tak стоять nie będzie. Jeszcze nie będzie was такого, gdzie присесть вот тут, да? Дорогие, а в костел ходите? Да. Правда? Все? Все ходят в костел? Да. Хорошо. Молиться умеете? Да. А какие молитвы вы даете? Ну давайте разом все супольно помолимся Отче наш, добра? I potem może будуть подарки. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, który jest w niebie, święcicie imię Twoje, przyjdzie królestwo Twoje, будь воля Твоя, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam dzisiaj i odpuści nam winy nasze, jak i my odpuszczamy winowatym naszym. I nie dowodź nas u spokusu, ale zbaw nas od zła. Amen. Święty Mikołaj, modlcie za nas. No a gdzie podarunki? Ksiądz proboszcz, ja tu wsiądę ją z sobą, a ją gdzie to spradał, te podarunki? Tak? Хочете подарки? Подарки. Есть подарки. Заказ пришел, подарки есть. Сейчас будем раздавать подарунки. Только ksiądz proboszcz przyniesie te подарунки. Святой Николай, а чего не вы раздаете? Czemu что? Чего не вы раздаете? Я буду раздавать. Конечно, я буду раздавать. O, że nie coś podarunki. Ja już zrobił zakaz. O, podarunki już. Подходите до меня. Прошу. Ja nie, a ja przyjdzie do mnie osobista. A jakie podarunki, ja dużo
солнце ясно, без всех этих жестов и фраз. Каждый раз, когда кровь на ладони и падают слезы из глаз, очень больно смотреть, если кто-то страдает за нас. Браво! Хорошо, дякую, великі, дякую. Так, Антон, давай дуже, покажи, порадуй нас своим пригожим рисунком. О, тут Антон нарисовал проект костюма. Да? Два дня рисовала. Молодец, умничка. Еще у нас Полинка. Здравствуйте. Когда я вырасту большой и долго буду жить, я с радостью, с душой спасительности. Я как Христов миссионер поеду за моря, чтобы открыть спасение дверь забытым дикарям. Я поднесу Господень свет туда, где тьма, где ночь, чтобы открыть. Хочу начало юных лет страдающим помочь. Святитель Божий Николай, заступник наш пред небесами, ему в молитве передай все, что мучает ночами. О чем душа твоя боит, и сердце стонет бесконечно. Он защитит и осветит весь мир Божий с нами вечно. День, что спасается, Николай с небес, все вокруг меняется, полон мир чудес. Праздник пусть веселый, сбудутся мечты, все, что Никола не попросишь ты. Пусть получит каждый в этот день святой маленький подарок от души большой. Прямо вы сегодня днем, у меня свидание днем. Прямо за его порогом встречишься не с кем-то, а с Богом. Службы нет, не беда, в каждом храме Бог всегда. Дякую за рисунок, дякую так само за вірші пригожі, це добре.
Талиновитые секции. Так. Дуэт? Нет. Не еще? Кто там? Ага. Угу. Моника Мария, да? Спасибо большое. Дякую. Так, Каролина. Частушка и велосипедист. Дякую, велике. Так, наступна Гражина, так, Гражина. І Яна там. І Яна. Гражина і Яна. Буде у нас дует. Пригожий дует, вже можна ансамбль составляти. Зеленые рукава и Парижский каскад.
по-русски закон. Так, наступна наш номер Марго, да? Хорошо. Марго нам будет выполнять спев. Время летит очень быстро. Прощает другому ошибку.
dawali swe ukłony po Boże, Tobie serca ogodnego, o Boże. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Pański samogłosił te zimy, których oni nie słyszeli, jak żyli. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. А теперь сестра Валя свой талант будет показывать. Сестра Валентина. Просим, да. Просим, не остается на нас. Мой талант будет сделать из вас хор. Поделю вас на 3 группы. Дети, кто хочет участвовать, я делаю из всех людей, кто хочет, хор. Остаемся все на местах. Прошу пройти, сесть вот тут 3 стула, можно сесть 5. Можно пройти, все садимся на стулья. Сначала повторяем вместе песенку всем известную. Траве сидел кузнечик, как огуречек, совсем как огуречек, зелененький он был. Представьте себе, огуречек, представьте себе, зелененький он был. Хорошо, теперь так. Вот эта группка на стульях, которая сидит одна, вы будете котиками. Здесь у нас будут собачки. Хау-хау-хау. Все, которые там стоят, ну и кто там хочет, будете коровами. Под эту мелодию зелененький кузнечик я буду дирижером. И на кого покажу под эту мелодию с вашим звуком, нужно будет спеть. Например,
Добре, дякую вам щиро всім. Пропоную на закінчення заспівати разом колядку одну і будемо розвітатися. Хто хоче послухати отця Петра, то тут кожен вечір співає караоке. Приходьте тут і все, тут і Киркоров, і Баск. Подобно. Летом особливо подобно. Дякую великим всім за уділ, за ваші таленти, за спів, за радість, за вашу віру, якими сьогодні суботами поділилися. Дякую всім, хто підготував це чудовне свято. Ось нехай Бог вам благословить. І ще там у нас стол есть, солодкий, не только, навіть м'ясо трохи есть. Ми запрошуємо підсміхуватися там, узмацнити свої сили там додому дійшли. Так що дякую велике, поклонились Христос.